Угу. Какой годик? 2004. Конец сколько? 105. А масло какое выливает? Дизель. Автомобильное. Костров. Костров? Дизель? Да. Здесь сухое сцепление. А? Здесь сухое сцепление. А у тебя что? Не, я масло. Да я, блядь, мне масло надо поменять все. Во-первых, некогда, и, блядь, забыл, какое масло надо. Старый хозяин мотин заливал, а оно же тоже разное. И масло, да. Жир 400. Скорее, у тебя было масло залито 500. 500 мотин, да? Это полусинтетика, да. Полусинтетика? А почему полусинтетика? Не знаю, я вот... Синтетику не стоит ли? Да нет, не можно. Можно? А не выдавить ничего там, сальных ничего? А что лучше? Ну, когда у меня японские мотики были, я на мотиле стоял за 7 солей лучше. Здесь вот 40, 700. Но вообще нужно мануал посмотреть, там может быть вязка с кругами. Потому что воздушный туда. А где посмотреть? В интернете. Да, в интернете. Я не помню как. Вот здесь воздушный, здесь масло гуще, чем на это. Ты давно его взял? Это вообще не мой. Ну, у меня похожий BMW тоже. Ну, давно, уже 4-й год. Ну хватает, да, дури? У меня в пластике подобный, только пластик. У меня в пластике подобный, R1150 RT у меня мой. Я А что это у него по тарасу? Сцепление что-то? От хуй его знает. Сейчас видео снимаю. На форум выложу. Может кто-то скажет. Не знаю, что такое. То ли корзина гремит, то ли с коробкой что-то. Короче, нажимаешь и ничего. Скажешь, начинается тарахтеть что-то. Ну да, что-то. Вот лежебной подшипник. Может быть, кстати, да. Здесь как на Урале, сцепление сухое. Один диск. Вот трахоебит. Лучше, чем это, японский-то. Да я не сказал. Почему? Но они все такие громыхающие, что-то пиздец просто. Да? Звуков посторонних очень много. Я когда купил, я первые 2 года, блин, я думал, что у меня что-то сломано. Потом хуй забил просто и все. Встретился в Москве. Там клуб есть BMW, боксер-клуб. А у них все такие же мотики, все так не гремят. Да? Я их забил. И что-то гремит, непонятно что.